Что ты ерунду говоришь? Еще подожди. Еще это самое твое пространство, вот этот холл, весь холл, можно сказать, твое пространство, начиная там от точки, кончая, кончая, весь центр, центр холла, пространство твое. Вот мое здесь пространство это хорошее место, в квартире хорошее место самое. Вот здесь и в ванне, где порошки, стиральная машина и вообще душевая, тоже на две части поделена. Ну послушай, Что да, я тебе расскажу. Еще... Что ты ерунду говоришь? Ну, ну да. это чистой воды ерунда. Вот там, где я моюсь, над ванной, это мое пространство тоже, сверху потолок. Все вот я стыл, вот это мое. Твой весь холл. Там есть такая... У нас все здесь общее. Что ты здесь ерунду городишь? Нет, ну, чтоб ты знала, чтобы ты имела свои. У нас тут все общее. общее Мы нет. вдвоем живем. Общее с тобой. это бардак. Мы живем с тобой вдвоем. Общее это бардак общий. Но... Порядка нет одного. Угу. Что я учиться не хотел? Я всегда хотел учиться. Я за просто не мне потом не английский мне не пошел про информатика не пошла на литовском Ну и что? сейчас я спрашиваю есть на русском есть она не было на русском я же не знал тогда компьютер что есть на обеспечение программное обеспечение на русском языке на ли, на на, английском, на китайском научился на литовском а другие посмотрят на русском дома все выучат. так английский мне сказал, Олег, а, ну ты хотел бы ты закончить. Английский урок вообще. Это блин. Все тебя было плохо нет, с головой, нет. ты бросишь. На английский я вообще нет. А английский я вообще пришел, про футбол что-то говорим, стоим, знаешь, я жду. Я же знаю, что я вообще не подхожу для моей фотки. Моя... Ну как ты не подходишь? Нет. Моя, мой институт это вот Оливу 10. Знаешь, Оливу 10 нет? Там, где учат вот, профессию. Оливу 10, там от биржи. Оливу-10. А я пришел на мореходку, думаю, я же ходил так только. Привык все давать, знаешь. Ну как ты ходил так только? Ну там оценки, ну, первый курс. Ну Первый курс я... Ты два курса Пришла экономика, учил? макроэкономика, микроэкономика. Мне я что? вообще математику... Ну не такие тупые там уч учились. Зачем <сачком> учиться? Если зачем учиться, что ты... Зачем учиться, если в этот диплом Чтобы потом... Закончить. Ну так правильно, как можно а его... ты Дальманом не смог бы работать? Нет, Дальманом. Что нет? Что, там вагоны проверять, сколько пришли, сколько ушли? Да вот сейчас тогда запусти купить, тогда и пойду. Нет, ну дело в том, самому мне нравится учиться, что... Тебе был бы диплом на руках. Делать работу. Ты был бы не дураком, а теперь ты полный дурак, у тебя ничего нет. У меня есть повар-бекарь, я могу... Бить. И все? Ну все, это, это начальное. Ну, это стыдно в наше время ничего не закончить. Конечно, стыдно, хотел бы закончить автомобиль. Как просила Олег закончил. Экстоватор... Два курса оставалось, два курса. Самых два сложных прошло. Еще два бы три года, я и, и да. ты бы закончил. Ерунда. Не хотел позориться. Позориться. Думаю, да. Голосом... Все учились по шесть лет, но закончили. Соломатины могли я ага. нет. По семь лет учились на заочном, но закончили. Не все закон. с долгами были. У всех долги были. Редко у кого не было долгов. И все в итоге сдали и закончили. И имеют диплом на руках. И никто их не спрашивает, каким образом вы закончили. Имеют диплом и все.